В Пакистане потерпел катастрофу пассажирский самолет пакистанских международных авиалиний. Двухмоторный турбовинтовой АТР-42 выполнял внутренний рейс из города Читрал на севере страны в Исламабад. На его борту находились 47 человек, 42 пассажира, в том числе 2 детей, и 5 членов экипажа. Незадолго до крушения пилоты подавали сигнал бедствия. Лайнер разбился в гористой местности и, по свидетельству очевидцев, был охвачен пламенем еще до столкновения с землей. В этой связи высказываются предположения, что один из двигателей мог выйти из строя и загореться. Судя по первым видеокадрам с места трагедии, выжить никому не удалось.